В Нидерландах есть тюльпаны. Но почему здесь, а не где-то еще? Есть мельницы, но они не делают муку. Есть сыр, но не как у нас. Короче, сплошные клише, но и загадок много. А чтобы их разгадать, у нас есть поезда. Некоторые приходят к нам из загадочной эпохи. 1959. 1959, а здесь есть трамваи, где подают обед. Можно научиться вскрывать замки на глазах у полиции. 8 секунд. 8 секунд, чтобы срезать замок. Здорово? Важно усвоить, что в Нидерландах тормозить нельзя. Вы меня задержали, да? Я бы успел сделать 60 букетов. И сколько с меня? 250 евро. 250 евро? Можно полюбоваться дремлющими тюленями. Поезд то, что надо. Производство Step by Step Production. Совместно с France Television и Ushuaia TV. Под стук колес. Про Нидерланды есть масса общеизвестных фактов. Мы знаем, что там низко, но мы не знаем, почему. Мы знаем, что есть мельницы, но не знаем, для чего они нужны. Мы знаем, что здесь все плоское. И правда, очень плоское. Короче, Нидерланды – одна из немногих стран, где первый вопрос, который мы задаем, не что мы сейчас увидим, а как это работает. Я решил начать с того, что я сяду на поезд в Амстердаме. И по дороге на станцию, когда есть время, здесь принято перекусывать рыбой. Да-да, быстро пожаренной рыбой на ходу. В Амстердаме это возможно. Привет. Как мне перекусить рыбой на ходу? Вы можете взять кусочки селедки, как это делают в Амстердаме. Или целую и держать ее за хвост, как это делают в других местах, на голландский манер. Так? Да, Можно попробовать? конечно, можно. Это любопытно. Она что, сырая? Ее вымачивают в соленой воде. Прелестно. Да, это правда. Любопытно. Так, да? Да, Не очень удобно. Вкусно. правда. Правда вкусно? Да. Потрясающе. Сделано с любовью, с большой любовью. И сколько это стоит? Двойная селедка за хвостик. 4 евро. 4 евро. Да, спасибо. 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 Я обожаю селедку. Отлично. Немного масла бы не помешало. Согласна. Да, большое спасибо. До свидания. До свидания. Вот и вокзал Амстердама. Красивое здание с 2 башнями. Это ворота для въезда в город. Оно расположено на острове. Я решил сесть на обычный поезд, чтобы познакомиться с голландцами. Все происходит в полной тишине. Вы понимаете, что это большой вокзал, а обстановка как на маленьком. Люди в поезде серьезные, спокойные, не шумные. Тут есть место. Привет. Можно с вами поговорить? Да, конечно. Спасибо.
Как вам в дороге? Все хорошо, вот, еду. А куда? Я еду в Рауду. У нас говорят, я не знаю почему так, но это Гауда. Гауда. Да. Вы не говорите Гауда. Нет, не говорим, никогда. А как же сыр? Нет, тоже Рауда. Есть один вопрос. Я хочу вам его задать. У нас есть некое представление, в основном это клише о том, какие испанцы, какие итальянцы. Но нам трудно представить, кто такие голландцы. Какие они? Как бы вы их описали? Я бы сказала, что жители Голландии очень разные. Но я бы описала нас как очень шумных и очень крупных. Мы громко разговариваем, и стоит нам где-то оказаться, мы сразу считаем себя хозяевами. Откуда это ощущение, что вы хозяева того места, где оказались? Это сложно объяснить, но нам нравится так себя чувствовать. А что это за чувство? Это чувство превосходства или желание раствориться в пейзаже? Что это? Хороший вопрос. Это не чувство превосходства. Мы просто хотим, чтобы все знали. Мы здесь. Что мы, голландцы, здесь. Поэтому вы громко говорите. Да, поэтому мы громко говорим. Еще вот что. Иногда можно подумать, что голландцы как-то по-особенному относятся к деньгам. Вы можете про это что-то сказать? Наверное, можно сказать, что голландцы экономны. Им нравится сидеть на своих деньгах. Правда? Да. Здесь ты должен платить абсолютно за все. Если ты за кого-то платишь, он либо сам возвращает деньги, либо ты просишь, чтобы он вернул. И если ты выпиваешь где-то с друзьями, и кто-то оплачивает счет, потом каждый возвращает за то, что выпил. Погодите, то есть, когда вы кого-то приглашаете и платите по счету, на самом деле вы сразу просите деньги? Да. Здесь это нормально, да. Даже когда друзья приходят на ужин, ты готовишь еду, покупаешь напитки, они сразу спрашивают, сколько ты потратил, чтобы разделить расходы. У меня не укладывается в голове. То есть, когда я зову кого-то домой, я прошу заплатить за еду. Вы просите заплатить за весь ужин. А когда платить не нужно? Например, когда день рождения или юбилей, тогда счет не выставляют. Тогда платить не нужно. Нет, потому что вы принесете подарок. А вас удивляет, что я удивляюсь тому, как у вас принято? Немного, потому что я не знаю, как принято у вас. Вы платите за всех друзей, когда идете выпить? У нас принято платить по очереди. То есть все платят по очереди. Мы не требуем, чтобы каждый платил за себя. Мы выбираем, кто сейчас платит. Если выпивки будет больше, он потом наверстает. Так что в среднем получается одинаково. Здорово, вы молодцы. А у нас все слишком организовано, слишком строго. Но такова наша натура. Спасибо. Спасибо. Теперь я знаю, как себя вести, если однажды решу выпить с голландцами. Поезд идет прямо. Картинка за окном яркая. И сейчас хорошо видно, что Нидерланды – очень плоская страна. В детстве я бы с удовольствием носился на велосипеде по этим просторам, а не по изрезанным берегам родной реки. Здесь рай для велосипедистов. Я решил задержаться в Гааге, в городе, где находится правительство страны. Гаага мудрая, серьезная и, как везде, велосипеды. В этой стране везде велосипеды.
Что это тут? Привет. Я вижу мужчину, он срезает. Он снимает цепь от угона, а рядом 2 полицейских. Это как? Любопытная ситуация. Получается, что полицейские только что поймали вора? Или они хотят украсть? Я не ворую. Вы не вор. Он из городской службы. Мы его вызвали, чтобы срезать цепь. Да? А что с ним не так? Видите, шины спущены. Он весь ржавый, давно тут стоит. В полиции решили, что его бросили. И вызвали нас, чтобы его забрать. Ясно. Это велопарковка. Хотя сразу и не скажешь. Парковки, они бывают не только для машин. А откуда вы знаете, что он здесь давно? Обычно кто-то сообщает, что велосипед давно стоит на месте. Мы приезжаем, проверяем. Если он нормальный, помечаем. Вы помечаете все велосипеды? Да, все подряд. Через 28 дней мы клеим этикетку. Я пока не понял, это целый процесс. Если вы помечаете все велосипеды, откуда вы знаете, что этот простоял 28 дней? У нас есть список со всеми датами и где поставили отметку. Каждые 28 дней мы берем список и обходим весь квартал. Но это же колоссальная работа. Да, круглые сутки. Круглые сутки. А сколько всего велосипедов в городе? Вы знаете? За год мы собираем 33 тысячи велосипедов. Примерно. 33 тысячи? 33 тысячи в год. 33 тысячи вы их увозите. Это же невероятно. Приходится много ходить. И все пешком? Полезно для здоровья. Ясно. Восемь секунд. 8 секунд, чтобы срезать замок. Здорово. Ух ты. От такой цепи толку 0. А что лучше всего от угона? Это как? Стальная цепь. Это? Да, это лучше всех. Нет такого велосипеда, что продержится больше 10 секунд. А как же вы стали угонщиком велосипедов? Подростком. Я воровал велосипеды. Теперь тоже ворую. Но за деньги. Вы занимаетесь любимым делом? Да. Невероятно. На одной улице они уже собрали 15 штук. Невероятно. Я думаю, что часто студенты, и не только, думают, куплю себе другой за 20 евро. Я на этом уже 5 лет отъездил. Теперь он ломается, надо его бросить. Куплю новый, а этот брошу здесь. А что вы делаете с этими велосипедами, когда их увозите? Мы отправляем их на склад. У владельца есть 6 недель, чтобы забрать. Если никто не объявляется, велосипеды отправляют в разные фонды, например, в фонд, который помогает нуждающимся. Велосипеды в Нидерландах — это целый мир, хорошо организованный. И уже давно. Если вы в Гааге, рукой подать до Роттердама. Они находятся рядом и давно стали одним целым. Роттердам — это современный город со своей архитектурой, огромным портом и странными плавучими домами. Но что меня интересует в Роттердаме,
Так это трамвай. Трамвай не похожий на другие, уникальный, невероятный. Трамвай, в котором можно устроиться за столом и вкусно поесть. Выглядит отлично. Привет. Ух ты. Здорово, здравствуйте. Если честно, это забавно сесть в трамвай, где все едят, пьют и выглядят веселыми. Привет, как дела? Все такие довольные. А почему вы такие довольные? Это хорошее развлечение, приятная поездка и симпатичный город. А почему вы решили поесть в трамвае? Мы хотели приехать в Роттердам на выходные и запланировали экскурсию для детей. Одна из них — прокатиться на этом трамвае. Здесь можно увидеть места, куда не проедешь на машине. А еще, видите, здесь отличная еда и хорошие напитки. А какие, например? Вы какие любите? Я обожаю из винограда. Эти тосты выглядят очень мило. Что тут? Креветки, ветчина, что еще? А, сыр немного. Бри. Да, все хочется попробовать. Приятного аппетита. Привет. А почему вы решили поесть в трамвае? Мы с ними, мы вместе. А, это ваши дети. Вы их дети. Да, Вид у вас довольный. да. Вам нравится, или вы здесь, потому что они заставили? Второе. Отлично. Ладно, я пойду. В Нидерландах можно легко застрять в городе и забыть про то, что здесь есть природа. И она не похожа ни на что. Потрясающе. Можно долго так идти среди цветов. Мы посреди знаменитых полей голландских тюльпанов. Что мне нравится, это то, что тюльпаны разговаривают. У них есть свой язык. Например, вон тот розовый тюльпан. Если вы его подарите, он расскажет о зарождающейся такой хрупкой любви. Если вы дарите красный тюльпан, как тот, значит, любовь уже крепкая, почти идеальная. Дальше желтый, недоверие. Потому что если кто-то дарит вам красный тюльпан, а вы даете в ответ желтый, это значит, что любовь без ответа. Это очень обидно. Но именно таких больше всего. Там дальше люди, они собирают цветы. Добрый день. Вы желтый, как тюльпаны. Да, это я специально. Добрый день, как дела? Хорошо. Да, у вас тяжелая работа. Непростая. Жарко. Это жарко для голландцев? Да. Вы откуда? С юга Франции? Там всегда жарко. Да, мне прохладно, а вам жарко. Вы все делаете вручную? Удивительно. Да, все вручную. По крайней мере, у нас. Разве нет машин для сбора тюльпанов? Есть, но они собирают все подряд. Они собирают такие, раскрывшиеся. И эти тоже. А они еще не раскрылись. В итоге мы получаем букеты с цветами, которые раскрылись, а другие еще закрыты. Это некрасиво. А что вы собираете? Вы собираете цветы, луковицы? Здесь мы собираем только цветы. Надо выбирать тюльпаны, которые хорошо выросли, высокие. Вот нижний лист нужно срезать на этом уровне. Вы срезаете те, что еще не раскрылись. А те, что раскрылись, что с ними? Их мы срежем потом. Так луковица сохранит больше питательных веществ. Луковицы будут крупнее, и цветы будут лучше. Вы собираете голыми руками, без перчаток? Это не опасно? Кто-то работает в перчатках, но вы попробуйте, например, этот, срежьте, и вы поймете, что это не опасно. Давайте, не бойтесь. Вот, вы срезали тюльпан. Хотите попробовать с нами? Нет. Вы настоящий голландец.
Вы не просто собираете тюльпаны, вы их собираете в сабо. Это не чересчур? Это не современные сабо, не типично голландские. И у меня нет шляпы такой высокой. Почему в Нидерландах столько тюльпанов? Почему здесь, а не где-то еще? Это потому, что у нас идеальная погода. Мы недалеко от моря, отсюда даже видны дюны. Так что летом никогда не бывает слишком жарко, а зимой слишком холодно. У нас морской воздух. Он переносит много соли, и грибы-паразиты не могут здесь размножаться. Чего нельзя сказать про 20 или 30 километров вглубь. Ясно. Почему вы любите тюльпаны? За что? Посмотрите, какие они красивые. Улыбка не сходит, когда видишь эти поля тюльпанов. Теперь за работу. Да, мне пора. Я вас задержал? Да, немного. Я бы успел сделать 60 букетов. И сколько с меня? 250 евро. 250 евро? Нет, вы, голландцы, крутые коммерсанты. Кто не любит деньги? Про нас есть такая поговорка. У голландцев деревянные башмаки, упрямая голова. Они упорно и ужасно не любят открывать кошелек. Это точный портрет. Мы не такие. Поверьте, что нет. Сельская местность в Нидерландах особенная. Не только потому, что здесь растут тюльпаны. Вся эта страна потрясающая. 1/3 ее территории находится ниже уровня моря. И всю свою историю голландцы осушают огромные болота. Постоянно. Они даже отвоевали землю, что была физически под морем, под водой. Это самая низкая точка в Нидерландах. Это супер низко. Потому что, видите, шоссе позади меня. Машины едут под водой, ниже уровня моря. Потому что здесь высота. Тут написано минус 6,74, почти 7 метров. А уровень моря, он там, наверху, где 0. Очевидно, что когда ты живешь так низко, тебе постоянно угрожает вода, наводнение. Здесь с 12 века защищают себя от моря. Строят дамбы, плотины, укрепляют дюны. Всего в Нидерландах 17,5 тысяч километров барьеров, всевозможных валов. Это страна, крепость, обращенная к морю. И вот я стою на дамбе. Это колоссальный вал. Огромное сооружение длиной 32 километра. 32 километра, которые перерезают море. Они делят море на 2 части. С одной стороны, там вдалеке Северное море, а с другой стороны у нас озеро. Спокойное озеро, защищающее от наводнений все вокруг. И за этой почти крепостной стеной, повернутой к морю, вода все-таки есть. Она просачивается сюда, например, из рек. Так что ее нужно откачивать все время. В Нидерландах этим занимаются веками. А знаменитые мельницы, большинство из них не для того, чтобы делать муку. Они до сих пор стоят здесь, чтобы откачивать воду, осушать землю. Так что мельник здесь не весь в муке, но мастер гидравлики. А вот и мельник. Добрый день. Вы здешний мельник? Да, я мельник. Настоящий? Да, самый настоящий. А как я могу убедиться, что вы правда мельник? Я могу это доказать. Здесь мы начинаем качать. С помощью крыльев и ветра. Перейдем на другую сторону. Там колесо.
Надеюсь, меня не заденет крылом. Страшновато. Ничего себе. Это впечатляет. Они огромные. Движутся так медленно и так мощно. Да, максимальная скорость 115 километров. Если такое крыло заденет, будет плохо. Это очень опасно. Не дай бог. Правда? Заденет, и ты труп. Да? Да. И давно вы мельник? С 2 лет. В 7 я уже помогал нашему мельнику. В 16 пошел учиться на мельника. Это мое призвание. Здорово. Мне здесь нравится. Всем нравится. Да, тут чувствуется мощь. И такая тишина, такой покой, красота. Да, да, это фантастика. Мельница — связь с природой. Как это все работает, технологии. Она такая старая и до сих пор качает. Только за счет ветра. Все вручную. Видите, колесо движется, толкает воду, поднимает ее и отправляет в водоем. Да, здесь принцип очень простой. Там внизу земля с водой. Мельница перекачивает воду в канал, который выше. Следующая мельница перекачивает воду в канал, который еще выше. И так до реки. Она впадает в море. В Нидерландах всегда дует ветер? Почти всегда, как сегодня. Смотрите, как пошло. На полной скорости. Насколько я понимаю, здесь ветер, потому что здесь плоско. То есть осушать поля в Нидерландах можно потому, что здесь плоско. Если бы не было так плоско, не вышло бы? Да, это правда, не вышло бы. Вот они, знаменитые голландские мельницы. Их тщательно сохраняют, и они будут работать еще долго. Хотя сегодня им помогают современные, но не такие красивые насосные станции. Поездка в Нидерланды — это настоящий урок физики. Раз я побывал в нижней части страны, обязательно нужно увидеть и верхнюю, ее высшую точку, вершину. Она на самом юге. Теперь внимание. Смотрите. Перед нами цементная башня. Видите? Это пик Нидерландов, гора Валсерберг. Высота 327 метров. Как вы понимаете, на ней не покатаешься. Но это место стоит посетить, потому что рядом для меня есть кое-что интересное. Это маленькая, любовно сохраненная станция с ее начальником и старым телефоном. Здравствуйте. Сразу видно, что здесь любят поезда. Она, правда, очаровательна. Это станция со старыми механическими сигналами. Их, наверное, использовали для подзарядки паровозов. И часы. Мне нравится эта штука. Такой поезд-автобус. Я их люблю. Эта машина, она немецкая. Поскольку мы недалеко от границы, он курсировал в этих местах в 50-е годы, обслуживал небольшие городки. Что-то вроде немецкой самоходки. Красавец. Вы его поведете? Красивый и оригинальный. Оригинальный, да. 1959. 1959. Сейчас соображу. 1, 9, 5... 9? 9. 1959, да. Здесь есть и другие поезда. Это настоящий рай из поездов. Это невероятно. Везде старые паровозы, великолепные вагоны, снуют туда-сюда. Жизнь кипит. Здесь столько людей, столько посетителей. Да, людей много. И все, кто здесь работает в этом прекрасном месте, волонтеры. Верно.
Зачем им это? Для удовольствия? Для удовольствия. Я бы прокатился на вашем поезде, конечно, если там еще есть место. Мы едем в Германию. В Германию? В Германию. Пошли. Привет, столько народа. Поезд битком. Итак, мы отправились на этой старинной немецкой самоходке «Мишлен» по дороге, соединяющей Нидерланды с Германией. Поездка восхитительна. Но вдруг поезд натыкается на забавные бетонные зубцы, воткнутые в землю. Очевидно, что они не новые. На самом деле, это зубы дракона из знаменитой линии Зигфрида. Зубы противотанкового дракона. Линия Зигфрида была чем-то вроде немецкой линии Мажино. Ее построили незадолго до Второй мировой войны, чтобы защитить Германию от возможного вторжения с Запада. И была песня, очень популярная, у французов в 1939 году. В ней говорилось, что мы развесим свое белье на линии Зигфрида, чтобы поиздеваться над немцами, но история распорядилась по-другому. Вскоре немцы развесили свое белье у нас дома, а эта линия длиной в 630 километров никогда не была эффективной. Мы добрались до конечной остановки. Нам не нужно разворачивать поезд. Это все делается внутри. Машинист переходит на другую сторону. Сиденья тоже разворачиваются. Привет, извините, я хочу показать. Вот так, оп. И мы смотрим в другую сторону. Можно познакомиться с новыми людьми. Привет. Привет. Что вы думаете об этой поездке? По-моему, здорово. Я люблю природу. Здесь отличные виды, и поезд-автобус забавный. А линию Зигфрида вы видели? Да, и я рассказала дочке, что здесь было. Большое спасибо. Вам спасибо. Этот маленький сельский уголок со старыми поездами. О них заботятся, и они до сих пор на ходу. Для прогулок ты словно вдруг оказался вне времени. Но пора вернуться в реальную жизнь и сесть в обычный поезд. Я возвращаюсь в Амстердам, и прежде чем отправиться на вокзал, у меня есть время немного побродить по этому удивительному городу. У него свой собственный ритм. Ритм очень небыстрый, ведь его задают каналы. Здесь больше 1200 мостов, десятки островов, больше 100 километров каналов, и большинство из этих каналов судоходны, что задает жизни в городе особый тон или настроение. Амстердам — это больше, чем просто город. Это целое искусство жить на воде и вокруг нее. Здесь ты на многое смотришь по-другому. Даже когда дело доходит до сыра. Делайте сыр, а не воюйте. Неплохо для программы. Мне нравится. Добрый день. Здравствуйте. Потрясающе. Там что, сыр? Да, это наш сыр. Как суши? Верно. Я скажу честно, для меня это пытка, такой способ представлять сыры. Я обожаю сыр. И смотреть, как они проплывают мимо, я бы съел их все. Надо удержаться. Это преподносится как украшение. Мимо проплывают не просто кусочки сыра, это красиво обставлено. Именно так. У нас на кухне все художники, как Пикассо. Наши сыры сами по себе шедевры. А мы это подчеркиваем. Не обижайтесь, но вы знаете, что во Франции хорошие сыры. Мы гордимся своими сырами. Мы считаем их лучшими сырами в мире.
Когда мы покупаем гауду, другие голландские сыры, мы часто думаем, что они все похожи друг на друга. Есть ли какой-то особенный гауда со своим вкусом? Да, это фермерский, с крупинками соли. На самом деле это знакомый вкус гауды, но он мощный, очень сильный, даже немножко острый, из-за соли. Невероятно. Да, его делают на ферме, с большой страстью. Люди, что сюда приходят, они едят только сыр? Больше ничего? Да, у нас только сыр. Кстати, 80% гостей – женщины. Они больше любят и едят сыр. Я не знаю, почему. Как по-вашему, почему основная публика здесь – это девушки? Я думаю, что у сыра очень сложный вкус. Он может сильно различаться в зависимости от подбора. Я думаю, что это важно для женщин. Мужчинам нужна хорошая простая еда вроде стейка и картофеля фри. Мне так кажется, хотя, конечно, не всем. Моему мужу точно. Правда? Да. Но ведь это не диетическая, не легкая еда. Ничего? Нет, ведь это вкусно. Да, это просто хорошо. То же самое я могу сказать о любой поездке в Амстердам. А пока нам пора на вокзал. Моя цель — север. Север — и это странная россыпь островов, которые мы все видели на картах, но о которых мало знаем. В поезде не так много пассажиров, чтобы с ними поболтать, так что я сразу присаживаюсь к одному из них в своем вагоне. Здравствуйте. Можно присесть? Да, конечно. Как дела? Хорошо. Куда вы едете? Куда я еду? На свою новую работу. Первый день? Да, я волнуюсь. А что за работа? Я не могу сказать, это секрет. А если скажете, это опасно? Будут проблемы? Или будут большие проблемы? Да? Да. Все, не настаиваю. Правильно. Откуда такая терпимость? Если можно так сказать, особенная. Как бы вы это объяснили? Я полагаю, это можно назвать терпимостью или, скорее, прозрачностью. В нашей культуре нет двойного смысла. Все ясно. Все должно быть ясно. Все должно быть предельно ясно. Иначе люди могут неправильно понять ситуацию. Но есть те, кто говорят, что в Нидерландах толерантность — это совсем не толерантность, это скорее безразличие. То есть делай, что хочешь, и не мешай мне. Все устроено так, чтобы всем было хорошо, чтобы никто никому не мешал. Я нарочно сгущаю краски. Да, я предпочту взглянуть на это чуть глубже. Что такое толерантность? Мне разрешено что-то делать в этой стране. Другие люди не хотят, чтобы это их беспокоило, но не запрещают. В другой стране я не смогу это делать. Это своего рода терпимость для меня, потому что я могу не бояться, могу делать все, что захочу. А когда вы в другой стране, вы лично ощущаете эту разницу? Например, на юге я стараюсь быть незаметным. Я стараюсь вести себя более сдержанно, особенно когда я задаю вопросы. Я держу свое мнение при себе. Потому что в Нидерландах можно говорить все. Ты можешь без проблем сказать «да» или «нет», высказать свое мнение, даже если тебя не спрашивали. Так что, путешествуя, ты учишься молчать. Да? Иначе ты будешь выглядеть грубияном. Есть знаменитый пример, когда тебя спрашивают, «Нравится моя куртка?» В определенной культуре люди скажут, «Она классная». Даже если им не нравится, они скажут «да».
В другой культуре скажут: «Я предпочитаю ту, что была вчера». Голландцы говорят: «Нет, мне не нравится». Вы хотите сказать, что здесь, в Нидерландах, люди более откровенные, менее лицемерные? Я не говорил про лицемерие. Главное, чтобы не было недопонимания. Поверьте, так понемногу открывать для себя настоящий голландский дух – это одно из удовольствий моего путешествия. Меня ждет одно из самых красивых мест в Нидерландах. Моя цель – добраться до острова Терсхелинг. Для этого нужно сойти с поезда, сесть на паром, чтобы добраться до этих почти нетронутых мест. Остров внесен в список всемирного наследия человечества. Огромные, девственные пляжи, очень широкие, окаймленные дикими дюнами, за которыми скрываются небольшие, симпатичные городки. И вишенка на торте. Эти места нравятся не только людям. Я договорился о встрече с Крисом. Он согласился выйти со мной в море, чтобы попасть туда, где водятся тюлени. Да-да, в Нидерландах есть тюлени. Крис? Кто Крис? Это я. Как дела? Хорошо. Мне сюда? Да, сюда. Мы пойдем туда, где живут тюлени? Да, там даже в прилив есть песчаные отмели, так что они могут спокойно отдыхать. В тишине. В тишине, да. Далеко от людей. Да, в нескольких километрах. Тюлени. Им здесь хорошо, в тепле, на солнце. Вон как развалились. Это действительно идеальное место для тюленей. Небольшая песчаная отмель, далеко от всех, тихо. Здесь много солнца, рядом есть рыба. Здесь всегда много рыбы. Забавно, я смотрю на них, а они смотрят на меня. Непонятно, кто на самом деле за кем наблюдает. Голландцы очень гордятся тем, что у них большая популяция тюленей в нескольких местах на побережье. Есть даже специальные центры для тюленей, где за ними ухаживают, кормят, лечат. Надо надеть маску. Это больные животные. Чтобы защитить меня или чтобы защитить вас? Да, он голодный. А что я могу от него подцепить? Есть вирусы, которые передаются человеку. Неужели опять ковид? Нет, нет. И что мы будем делать? Мы покормим его супом из лосося с помощью трубки. Да? Он что, не может есть сам? Он умеет есть сам, но у него проблемы с желудком. И чтобы дать ему лекарства, их нужно добавить к рыбе. Мы делаем это через трубку. Он знает, что сейчас будет? Мы это делаем не первый раз. Мы кормим его уже 7 дней. Он знает, что его ждет. Он правда спокойный, малыш. Да, он всегда спокойный. Лучше не говорить, чтобы его не нервировать. Да-да. Это лекарство.
Ух ты, ничего себе. Малыш. Теперь можно? Это правда впечатляет. Его трубка не поранит? Ни в коем случае. Но нужно вводить мягко. И сколько он уже болеет? Он у нас почти 2 месяца. Он был очень-очень плох. Почти при смерти. Теперь ему гораздо лучше. Но выпускать пока еще рано. Да, рядом есть еще один. Вот он. Он ревнует. Этот парень всегда голодный. Всегда хочет рыбу. Что вы делаете? Я добавляю лекарство в рыбу. Когда он съест рыбу, вместе с ней проглотит и лекарство. Хорошо. Они такие милые. Они и правда славные, но они хищники и могут быть опасны. Они могут покусать, иногда бывают очень агрессивными. Даже вас, кто за ними ухаживает, они не запоминают? Нет, им все равно. Им нужна только рыба, и все. Смотрите, какой симпатяга с ластами. Я заболел. Хочу домой тюленя. Не стоит. Собаку, да, тюленя нет. Это медкабинет. Посмотрим, где ветеринар. Она здесь, Марта. Проходите. Добрый день. Здравствуйте. Сколько тут всего? Это операционная? Да. Здесь есть все для операций с тюленями. Можно взять анализы. Как в любой ветеринарной клинике. Нужно надеть маску? Да. Сейчас. Что случилось с этим тюленем в корзине? Его к нам привезли с отитом. Сейчас все прошло, но он плохо ест. А почему вы кладете салфетку на голову? Чтобы он меньше нервничал. И чтобы не укусил меня за палец. От чего они страдают больше всего, тюлени? Проблемы с глазами, воспаление плавников, укусы, воспаление ушей. Как здесь. У многих воспаление легких. Мы часто это видим. Видите, это его ухо. Оно совсем маленькое. Вот оно. Я слушаю легкие. Когда мы хотим послушать легкие тюленей, трудность в том, что они легко задерживают дыхание, иногда на 20 минут. Так что нужно время. Они могут оставаться под водой 20 или 30 минут, не дыша. Они задерживают дыхание? Да. Они такие же млекопитающие, как и мы. У них есть легкие, сердце, и когда они ныряют, они не получают кислород под водой. Они могут замедлять сердцебиение. Например, когда они на суше, это примерно 100 ударов в минуту. А когда они ныряют, оно может замедляться до 2 ударов в минуту. Это невероятно. Так, он больше не может ждать. Я сделаю ему укол от тошноты. Ему не слишком нравится. Все готово. Все. Это потрясающе. У вас такая интересная работа. Да, очень хорошая. И я не могу удержаться, чтобы не спросить. В дикой природе тысячи, миллионы тюленей. Миллионы со своими трудностями. Вы спасаете некоторых из них. Разве иногда не кажется, что это капля в море? Не обижайтесь. Это правда. Но я не считаю, что мы должны помогать всем диким животным. Природа тоже делает свою работу. Иногда эти животные попадаются на нашем пути, потому что живут рядом с нами. У них есть проблемы, за которые отвечаем мы, люди. И я считаю, что мы обязаны решать эти проблемы. Вот почему я это делаю. Спасибо большое. Сколько тюлень может просидеть в корзине? Его уже пора выпускать. Хочешь рыбку? Держи. Вот.
Самый трогательный момент, когда тюленям становится лучше, и их, наконец, выпускают, позволяют вернуться в море. Это всегда событие. Оно всегда привлекает много людей. Они не понимают, что происходит. Это так трогательно. Замечательно. Ради этого мы работаем, чтобы видеть, как они уходят здоровые. Bye-bye, Ella. Нидерланды – одно из немногих мест в мире, где люди проявили столько энергии, столько изобретательности, чтобы с нуля создать землю, на которой они будут жить. Так появились эти пейзажи, уникальные города и особый характер. Чисто голландская решимость, которая веками позволяла справляться со стихиями. С будущим подъемом воды и глобальным потеплением их история далека от завершения.